Владимир, И... Друзья, я буду последний, кто сегодня будет делиться крайне. Как Леха, ты всегда говоришь? Крайне, да? ты никогда не говоришь последний раз там, Нет, крайне. Крайне. Я буду крайним, кто сегодня будет говорить. Друзья, поделюсь мыслями. Вообще классное время, да? Присядьте, чтобы не напрягало вас. Классное время и время присутствия Божьего. Присутствие Божье, которое сегодня нас просто носит на руках, для чего? Чтобы, ну, прежде всего успокоились. Успокоились. И братья сегодня молились каждый, делились откровениями под каждый пункт, под каждую молитву. И и сила в этом всем была. Аминь. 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 Что сегодня вообще происходит? Что вот это мы сегодня делаем, друзья? Мы собрались помолиться для чего? Для того, чтобы Бог повлиял на определенные э, сферы нашей жизни. Аминь, да? аминь, аминь. аминь. Мы собрались помолиться, чтобы Бог повлиял на определенные сферы нашей жизни с верой. Аминь. Правильно? аминь. аминь. И вот у нас молитва, вообще ретрит да, лидерский, э, тема которого ты или тот, и... или ожидать нам другого. И я к чему хочу сказать, что э, Перед этой историей, когда Иоанна ученики пришли, была другая история. написана, а перед этой второй историей была первая еще история. Но мы коснулись второй истории, когда Иисус подошел, написано, с множеством народа к городу Наим. Вот подошел, написано, Иисус после того, как исцелил сотника слугу к Наиму, к воротам Наима, друзья. И что, и что он увидел? И я слушал там комментарии касательно этого истории. Я один комментарий послушал. И говорят, что это малоизвестный город. Вот мало, подошел к малоизвестному городу. Я малоизвестный город. Но к моим воротам кто-то когда-то подошел с верой. Аллилуйя. А а а а а а? И что же сегодня мы слышим свидетельство, там сколько благодарности, там все, Спасибо. Есть один виновник этой всей благодарности и этих всех изменений. Это Иисус Христос, который дал нам Духа Святого. А Отец послал Иисуса, чтобы Он дал нам Духа Святого. Аминь. Аминь. Я сегодня, друзья, еду за музыкантами. Мы с Николаевичем там съездили куда-то, что-то. а мы брата встречались сегодня. Съездили, встретили, приехали в суете. Потом же опять в город еду. Еду, друзья, и слушаю про прославление и плачу. А знаете, от чего плачу? Потому что я соскучился за Духом Святым. Представьте, я соскучился за тем, который всегда рядом. Я дал больше предпочтения обнимать не Духа Святого, а обнимать проблемы, обнимать свои страхи, обнимать свои огорчения, обнимать какие-то сложности в отношениях. Понимаете, какая тема? Что я этим делаю, друзья? Я недооцениваю Духа Святого во всех тех сферах, что я только что перечислил. А он сильный, он, у него даже больше будет результативность, если он будет обнимать проблемы наши, обнимать наше здоровье, обнимать нашу экономику, отношения. Аминь. Аминь. Я представляю, я приезжаю сюда, ну, привез музыкантов, девочка вообще не верующая, она вообще там, они в рок-группе играют. И они репетировали песню «Сокрушенных сердцем». И она с Натальей общается, и я слышу то, о чем я соскучился. Она говорит, Наталья, вот здесь надо немножко помягче, говорит. Я здесь пела, и я плакала. Что-то со мной происходит, говорит, я не пойму, но я плакала. Аминь. Представляете, я хочу говорю, что на этом месте присутствие Духа Святого. Аминь. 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 Я вообще на этом откровении собраться есть присутствие Духа Святого, того, который в силе нас перевести в другое время. Аминь. Время Царства Божия, там, где сила Бога движется. Аминь. И эта девочка плачет, я, знаете, что, каким воротом нам идти надо? Вот этим воротам, наивно. Которые не знают ничего о Духе Святом. Представляете? И там дальше написано. И, и он увидел женщину, которая плачет. Которая хоронит сына. И, и, и представляете, что произошло? Он жалился. Он, он увидел что-то печальное и сжалился. Говорит, и не плачь. Не плачь. И, и, говорит, и в 14 стихе говорит, встань не ходи. Говорит, э, э, встань и ходи, этот сын ожил, все, и все увидели, и вообще там, ну и пошла молвань, он серьезно. Вот этот Шриан послал учеников. Но я к чему хочу сказать, друзья, мы должны пересмотреть свое отношение к тому, который в силе подойти и сказать, встань и ходи. Аминь. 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 Когда мы сегодня приходим в эту молитву, э, помолить, промолить все эти аспекты нашей жизни, мы должны... Не мы не должны недооценивать Духа Святого. Аминь. Мы должны поразмышлять о Духе Святом, о том вообще, кто Он такой. А Он то, друзья, который сегодня является проводником Царства Божьего в нашу жизнь. Аминь. Он является сегодня проводником силы неба в нашу жизнь. Он сегодня является проводником любви Бога. Представляете, Иисус говорит, я уйду, ну дам утешителя, который повторит и научит, как он покажет небо на земле. Он покажет власть неба на земле. Он, Иисус, помните, говорит, я там много всего делал, но Дух Святой будет, но вы будете делать еще больше. Почему? Потому что Дух Святой есть тот, который будет являться проводником. Который хочет нас провести туда, к этим воротам. Где есть проблема, тем нужным, где есть проблема, чтобы поднимались эти сыны. Кто такие сыны? Это уже все те безнадежные. Потерянная надежда, чтобы поднималась. Аминь. Аминь. И наше служение мы сегодня видим, это все сидящие, у которых была потеряна когда-то надежда вообще на жизнь именно. Но Дух Святой сегодня произвел сильную работу. И то, что Валя говорит, он на 90%, он там, у него проблемы, ему говорит, ты что, с имплантантом живешь? Он говорит, какой имплантант? Ну, у него там проблемы, рак, чего там, все серьезно. Когда дядя Саша, у него миллион отсиженных именно, и он свидетель молится сегодня за ребят, которые в тюрьме, чтобы Бог их вывел и проповедует о том, что как плохо воровать, это, это Дух Святой. А а это ей тот, ей ей который провел его в другое понимание ей жизни. Я представляете, я начал обнимать проблемы, обнимать там, там какие-то, ну там куча, куча, куча всего, а Дух Святой рядом. Кто рядом, друзья? Когда-то 11 лет назад, 11 лет назад, он одним своим посещением. Просто одним посвящением изменил мою жизнь. Друзья, ну это просто одно посещение. Там, где была явлена сила царства. Там, где были поломаны вот эти все узы дьявола, просто упали узы зависимости. Я был больной, ну больной одинокий, зависимый, полностью разрушенный человек, друзья. Но ну, Бог одним посвящением изменил. И я такой лечу, проблемы все решаю. А он ходит, он что говорит, ты что забыл? Я же рядом. Ты за мной скучаешь, а я рядом. Кто рядом? Тот, который в силе Господь. И, ну просто менять наши жизни. Переводить нас на другие этапы жизни. Аминь. Аминь. Друзья, мы должны размышлять о том, каким чьим воротам мы сегодня приводим Иисуса. Аминь. Есть Дух Святой, который является проводником власти неба, которая в силе изменить любую безнадежность. И Он нас предопределил этими сосудами, через которых Он хочет действовать, друзья. И это большое благословение. Не, не быть таким, знаешь, как одолжение делаешь сегодня, там, чтобы, а быть, радоваться и действовать, и посвятить себя этому предопределению неба. Аминь, Посмотрите аминь. на себя и трезво содрогнитесь. Девочка стоит, вообще ничего не зная о Духе плачет. Это те ворота Наима, где надо сказать, что с ней происходит. Ее не случайно пригласили сюда. Нет, это не манипуляция. У нас была без, безнадега. У нас некого было пригласить. И кто-то сказал про эту девочку. А сегодня она переживает движение Духа Святого. А я там часами молюсь, слово читаю, а за проблемы обнимаю. Понимаете? Она пришла только с загруженным сердцем, и ее все разрывает. Аллилуйя. Давайте его ставить выше этих проблем. Аминь. И, и давайте правильно оценивать это время, это откровение лидерского ретрита, который Бог для нас предопределил. Он что-то будет в этом времени с нами делать. Аминь. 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 Дух Святой нас будет проводить в новое время. Аминь. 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 Что тут было? Это Друзья, Бог помолимся. Помолимся Аминь. и с миром Божьим пойдем. да?